Вот эта река Сунгари, вон она, канатная дорога, через нее там парк большой, наша гостиница. Вон там находится, сюда Арбат выходит, их пешеходная улица, и где-то там вот наша гостиница. И здесь вот старый железнодорожный мост, вот такой, и китайцы сделали его сейчас пешеходным. То есть вот оно, старое железнодорожное полотно, они заложили, там вот стеклом заложили. И сейчас люди с одной стороны, с одного берега Сунгари переходят на другой, вот, и пешком, на велосипедах, на мопедах, на всяких перебираются. Ну а рядом уже построен вот такой большой железнодорожный мост. Ну это уже основной, как бы. Но в случае чего, вот этот мост вполне может использоваться еще. Немножко разобрал, и пожалуйста. Вот так вот мы находимся на другой стороне реки Сунгари уже. Так вот выглядит у нас пешеходная дорога на ту сторону. И вот так вот смотрится вид такой на город Харбин. На самом деле, конечно, он очень огромный, Харбин. Это буквально там небольшая часть. Там и в той стороне районы, за рекой там. Потом через реку переезжаешь и в ту сторону, там вот все идет, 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 идет. Ну, огромный, конечно, город. Что говорить. А так вот, там вот набережная. Очень красиво. Здесь много рыбаков, кстати, по всему мосту рыбаки сидят, на берегу сидят рыбаки. Ну, что-то пытаются поймать. Вот это место здесь, набережная. Вот это памятник борцам с наводнением. Было здесь большое наводнение, где ребята спасли город от наводнения. Здесь вот перед ним поющий фонтан. Днем, сейчас утро раннее еще, поэтому он не работает. И отсюда начинается Арбат, очень длинный, вот он идет сюда, пешеходная большая улица в ту сторону. Вот тоже место возле памятника спасшим от затопления, только ночью. Сейчас 11 вечера где-то. Тут сейчас всякие конкурсы продают животных домашних, там от цыплят до собак, тут вообще продают всякую еду, там конкурсы, тут вообще не понять, что творится. Просто беспредел. То есть днем все культурно, все красиво, пожалуйста, как партия сказала, ночью дается воля вот таким вот ребятам предприимчивым. Take a step, guys.
散共夜，谁能怪我鬼神，都把泪都给你一眼神，送包都送别人，只能无法看一次，我有过的方向的梦儿子，你看野猫吗？耶！
Yeah.